Всем привет! Вот, значит, появился стук в двигателе. Сейчас 0 градусов. Вот, не могу определить, что это такое. Посвистывает вебаста немного при прогреве. Как вот работает двигатель. Это такой двигатель. Сейчас снимем капот. Сейчас снимем капот. Попытаемся понять, что это. Увеличивается немного. Вот, двигатель поработал минут 5. Звук чуть-чуть значит, двигатель поработал минут 5. Звук стал громче. Вот, двигатель поработал уже минут 10. Вот такой вот звук.
Вот, собственно говоря, вот такой вот звук. Что это звучит, непонятно. И вот когда заглушил, вот дымок легкий, чуть-чуть идет.